Замечательная детская игра на счет до 5 «Стук-стук». Игра состоит из 27 фишек, на которых нарисованы 3 вида плодов. Играть можно вдвоем, а можно втроем. Мы расскажем о том, как играть втроем. В начале игры каждый игрок берет себе по 9 фишек и кладет их перед собой картинками вниз. Первый игрок открывает любую из своих фишек и кладет ее на середину стола. Затем тоже делает второй игрок. Игроки на перегонки должны посчитать, есть ли на открытых фишках 5 одинаковых плодов. Если есть, они на перегонки стучат по столу стук-стук. Тот, кто стукнет первым, забирает фишки себе и кладет их к своим фишкам картинкой вниз. Следующий ход делает игрок, который выиграл. Он открывает одну из своих фишек. То же самое делает второй игрок. И они считают, есть ли здесь 5 одинаковых плодов. Здесь таких плодов нет. Ход переходит к следующему игроку. Он открывает свою фишку. Снова таких плодов здесь нет. Ход переходит к следующему игроку. Он открывает свою фишку и кладет ее поверх своей уже открытой стопочку. Здесь только 4 яблока. Значит, ход переходит к следующему игроку. Он открывает свою фишку, кладет ее на свою уже открытую стопочку, и игроки считают количество плодов. Вот здесь 5 яблочек. Значит, игроки должны на перегонки стукнуть по столу стук-стук, и тот, кто это сделает первым, забирает фишки себе, переворачивает и кладет к своим фишкам. Когда у одного из игроков заканчиваются закрытые фишки, он выбывает из игры. Но если у него была открытая стопочка, то стопочка в игре остается, и ее разыгрывают между собой 2 оставшихся игрока. Если игрок неправильно стукнул, и на столе не лежало 5 одинаковых плодов, он отдает по одной из своих фишек каждому из игроков. Игра заканчивается тогда, когда у одного из игроков оказываются все закрытые фишки.